с вами сегодня Бонни, и мы сегодня будем играть в игру под названием, я не знаю, ну, короче, тут надо от мухи до какого-то монстра, там, птицы, не знаю, летающие твари, короче. Да, я чуть-чуть поиграл, посмотрел вот тут, у меня уже первый уровень. Ну, чтобы было по-честному, мы возьмем муху сперва. И все, начинаем. Ну, вчера, простите, я не смог сделать ролик. Вот, простите. Так, надо сейчас говно съесть. Странно, говно. У нас есть еще тут враги. А черное вот это говно. Опа. Опа, опа, опа. Быстрее, быстрее, быстрее. Я сейчас комар. На. Комаров демоны едят. Так. Угу. Опа. На, ужали. Попробуй. Так. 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 Опа. Я стрекоза, чежик ем. Угу, муху. Бабочка и комаров. Что не можно поесть сейчас? Божу коровку. Вкусненькая очень. Насморк что-то. Из-за этого я так говорю, простите. Так, я боюсь свиней. Свиней, хотя это мои сородичи. Ну ладно, улетаем от них. Я сегодня стал птицей. Опа, еще что надо? Чуть-чуть что. Вали, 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 могильки. Ну, то есть на крыльях. А я уже голубь. Вали, вали, вали. Так, попробуй. Ах ты ж говно, отстаньте, а! Бульк, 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 бульк. А, нет, ты тупорылая. Пчела или овца, фиг знает. Тупорылое говно. Ладно, все, не буду. Хопа. Ну, отвалите от меня. Так, говно. Сракиш. У меня просто не было времени, за этого не записал видео. Отстань, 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 отстань. Нифига я в небеса. Отвали. Хи-хи-хи-ха. Я голубь обычный российский голубь. И все, отстаньте. I'm Russian. Уйди, красная птичка, ауф. Ага, уйди, призрак. Почему меня убивают? Да не хочу, чтобы меня убивали.
Ворона, отвали от меня, может, а? Отвалишь. Да, я пока в небесах побуду. Хлеб весь сожрали, говно. Крокодил, крокожу. Я крокодил, крокожу и буду крокодить. Это что-то у нас такое. Все, меня сейчас убьют. Зеркало меня убьет. А нет, не убили. Нет, нет. Да блин, да вы достали уже, а. Да отвалите, а, может, от меня. Отвалите. Почему я всегда? Почему я? Это что такой сочный, вкусненький прям, да? Ну, я всегда знал. Так, вкусняшка. Ушли вкусняшки, ушли. Юп. Танцуем бебры, бебры. Танцуем бебру, бебру. Ладно, все не было. Так, едим это. Отвалите, отвалите. Кто нас яйца жрет? Прям на меня упало. Как яблоко. Сейчас стану гением. Да что за... Читер, кажись. Да, читер. Вот ники могут нормально сделать. Они говно какое-то им делают. Так. Мой хлеб. Ну отвали, сова тупая ты или кто это, не знаю. Вали просто и все. Ну, ворона, ты тупая. Ворона вообще не едят уток. Вы что, дебилы? Или едят? Не знаю, напишите в комментариях. Едят или не едят они. Моя вкусняшка. Моя. Драконы полюбасы едят, так они все мясо едят, они все едят. Первое им попадется, то и едят. Я только сделал... Какое же ты говно! Я крокодил, крокожу и буду дальше крокодить. Только убьет, то плохо. Меня. Кстати, подписывайтесь на Фряша. Вот у него новый аккаунт. Ладно, всем пока. С вами был сегодня Бонни. И удачи!